Ребят, всем привет, с вами Данил, и мы сегодня опять на рыбалке. Короче, ребят, мы на секретном водоеме, который мы назвали Даль. Озеро. Ну, да, озеро, который мы назвали Даль. И я сейчас упал в грязь и сушу носки. Очень круто. И со мной сегодня мой друг Леша. Он вообще нормальный, просто на видео такой. А тут у нас Андрей. Данил. Что? Нет. Короче, ребят, вот еще местечки есть. Мы тут ловушку поставили. Да, ребят. И тут Андрей лесоруб. Здорово. Здорово. Ебать. Ё-моё, глядите, Вот, ребята, у нас тут вакханалия происходит. Будешь? Не буду, пацан. Я хочу. Ребят, я еще раз вам говорю, это Андрей, вот это зеленая в майке, Толстый. а вот это Андрей, Леша. Толстый. Вот это Андрей, а вот это Андрей, вот это Леша. Ты еще себя представь, на всякий пожарный. Ну я Данил. Короче, ребят, они бешеные. Мы, ребят, возможно... Ребят. Ой, ребятушки. Козлятушки. Ребят, ну вам я сейчас засниму поклевку. О, давай чудо-манку покажем. Нате. Чудо-манка. Сейчас, ребятушки, покажу вам поклевки. Давай я буду снимать. Да не надо, я знаю, как вы снимаете. А вы же оператор. Так, ребятушки. Сейчас покажу, когда будет клевать. Стоп. А я уже включил. Стоп, а где поплавок, ребят? О, ребят. Смотрите, ведет. Ух, ребята! Карась, ребят! Сейчас, давай засниму, сейчас. Ребята! Сейчас, не двигайся. Ой, ребят, карасик. Ребята, с икрой. Ребят, сейчас я вам покажу, на что он взял. Вот он. Сейчас. Подожди. Это наша чудо-манка. Где садочек наш? Вот он наш. Садочок. Вот, ребятушки. Мы, возможно, его отпустим. Ну, это... А может, съедим. Ну вот, ребят, на что он взял. Сейчас покажу вам. Сейчас. Ребят, Чудо-манка. смотрите. Ну, это сейчас Леша уронил просто в землю. Смотрите, ребят. Мы взяли, замешали манку в болтушку. Положили ее в кипяченую воду уже. И сварили. И вот, ребята, она такая вот. С каждого раза. Без, ну, там какой-то листик положили. Для аромата. И Вот там сварили. Вот, оставь. И он пахнет, ребятушки. Говном. Да, пахнет, ребят. Говном. Так что, ребят, всем спасибо за просмотр. С вами был Данил и Андрей. Лёшка. Картошка. Всем удачи и всем пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на его канал.